109 без донейта. Возможно или нет? А мы сейчас об этом и поговорим. Посмотрим, как это произошло. Также поднимаем сегодня те вопросы, которые вы задавали под прошлыми видео. Сегодня я на них поотвечаю. Досмотрите до конца. В конце будут ваши вопросы и мои ответы. Также общаемся про дальнейшие планы, про ивент, про прошлый мой состав и этот, сравниваем игроков, говорю технические характеристики, кто насколько бежит, кто как стреляет. Ну и также все остальные мелкие нюансы. Погнали. Вот он, вот она рыба ясь, рыба моей мечты. Собираю состав. 4-2-4 схема. И, и, и состав собираем играбельный. И на ВС атаку, и на равную игру. Ну и тренер это такое. Идет не идет, сегодня не идет. Что-то там не можем мы собрать раму. Но суть это не меняет. Вот этот состав. Состав залетает у нас пока еще на 109 Роналдочка на золоте на 30-й тренировке. Санчес 25 тренировочек на красном. Салах на красном 25-я тренировка. Рибери 25-я тренировочка на красном. Туре 25-я тренировочка на красном. Гулитеночка 25-я тренировка на красном. Кафу 25 тренировок на красненьком. Стам на золоте. ЦЗшничек. Фердинанд 22 -й. тренировочка. Докачаем, добьем его на красном. Махито левый защитник. Наливаем. 25 тренировочек левый защитник временный. И Мартинес на воротах. мартин 25 тренировок. А теперь поехали по каждому игроку, пройдемся по характеристикам, кого мы поменяли и какие плюшечки, какие нюансы хорошие, нехорошие. Отвечу на ваши вопросы, которые в майбутнему вы, конечно же, сможете оставить в комментариях. Да, видео с прошлым составом 108 и что изменилось, вы всегда сможете зайти посмотреть у меня в YouTube-канале. Переходите в видосики. Приятного просмотра. А теперь давайте ознакомимся с нашими новинками. Те игроки, которые я взял, вместо кого и так далее. Погнали посмотрим характеристики и мои отзывы о них. Первая карточка это салат. Салат Салатерия Салатович. Подстриженный, ухоженный скоростной, бешеный. Смотрите навыки, кому надо делать скриншот, делитесь с друзьями. Вы спрашиваете, кого вингеров часто качать. Вот такие навыки. Качаете три электромолнии и одну контратаку. А если золото, добавляйте ему еще один навык дриблинг и вперед поехал. Вот полные характеристики на экране. 151 скорость, 132 удары. Этого салата я забрал бесплатно со своих игроков с футбольного центра. Информация по Салату, вот как я его забирал и так дальше. Можете переходить в мой телеграм, в описании есть телеграм, ТикТок, э, ссылочка для доната для поддержки канала. Все эти э, характеристики и данные есть. Залетайте в телеграм, там есть как раз я делал скриншоты, какие игроки нужны для этого. Обратите внимание, там надо будет раз, два, три и пролистать еще снизу два. Многие этого не видят, там надо пять ячеек заполнить для того, чтобы забрать салаха. И еще хочу обратить ваше внимание на один момент. Момент следующий. Мы забираем здесь салаха, он у меня уже забранный. И здесь же есть еще Венисиус. Обратите внимание, игроки 103 рейтинга и они на втором ранге. То есть вы уже экономите два маскирана, они уже на синеньком. Игроки, как и Салах, как и Венисиус, просто имбули. Поэтому я их рекомендую забирать. Нажимаете на игрока обмен и смотрите здесь, вот какие игроки нужны. То, кого я закинул на Салата, вы можете посмотреть у меня в Телеграме, скриншоты пролистать. Кстати, подписывайтесь, вся важная информация, как вступить в лигу, о ивентах и все остальное, все там, спасибо. В общем, с Аллахом мы закончили, имбовая карточка, всех, всем рекомендую. По нападению у меня Роналдо Санчес временно остаются, в дальнейшем я посмотрю, как я сделаю на 110 состав, возможно, они у меня и будут нападения в такой же форме останется. я займусь защитой и вратарем. Это уже будет в дальнейшем. Будем смотреть, как будут развиваться события в зимнем событии, в нашем новогоднем. Какая будет там четвертая неделя, какие будут игроки. И там уже будем дальше смотреть. В общем, Рибери и Роналдо Санчес мы оставляем. Салаха добавили. Далее. Гулит этот он у меня был. Туре мы забрали с нашего зимнего ивента. Сюда же залетает с зимнего ивента Фердинанд. Отдельно хочу об этом сказать. По зимнему ивенту также есть видео отдельное у меня в YouTube канале. Заходите, смотрите, какие паки открывать, каких игроков закупать, там оставляйте свои вопросы. Обязательно на них отвечу. Буду стараться в каждом видео добавлять ваши вопросы и отвечать на них, если они будут интересны, касаться темы и привлекательны. Здесь в футбольном центре, в галерее мы уже обменяли туре прокачали 9 маскирана на красном. И вторая неделя мы забрали Фердинанда, ЦЗшничка, то же самое. Забрал я его, покупая игроков, открывая паки, все то, что у меня есть в видео. Ничего не поменялось, все четко работает. Фердинанда забрали, 9 маскирана на красный качнули. Просто имбуля Обратите внимание, вторая неделя у нас есть и Дэвис, но 104 карта, 600 стоит э, пазлов. Это не дешево, но карточка имбовенькая. Право защитника добавили, сравните разницу. 104-104, правый защитник 250, а левый защитник 600. Вот такая вот история. Кстати, мы ожидаем третья неделя, где будет Пиле, где будет Исак, где будет Дебрайен, и Дебрюнелочка наш. Будет 5-5, и он 105-й ЦПшник и 5-5 нога. Я думаю, это будет имба. Обратите внимание, кому ЦПшники нужны. Будет бомба-карточка. Пеле, я даже не представляю, сколько они его сделают. 900 тысяч, 1200 очков. Сколько будет этих пазлов он стоит, я не знаю. На это тоже будет имбуля, ну кумир, это добрый вечер. Возвращаемся в нашу команду. Хочу обратить внимание, этот аккаунт без донейта. Мы играем здесь, добиваемся результата. Как можно без донейта пройти эти все пути ада. Сколько, как много нужно играть, какие очки фармить. Это все также мы всегда часто и плотно обсуждаем в ТикТоке на наших стримах. Залетайте на стримы в ТикТоке. В описании есть под видео ссылочка, подписывайтесь. Также в дальнейшем я в Ютубе буду стримить. На данный момент у меня компьютер не позволяет там и там стримить, но в дальнейшем в Ютубчике стримчанский тоже будем проводить, как и какое-то время назад. Возвращаемся к команде. Левый защитник у нас временно стоит. Вопросов к нему у меня не имеется. Рост есть. Человек бежит. Какие у него характеристики? метр восемьдесят то есть он в принципе как ЦЗшник какой-то, как милитау бегает. По скорости не скажу, что это какая-то проблема. То есть, если вы доп дополняете ЦПшничком, либо защитником, помогаете ему, достаточно хорошая карта, уверенно. Далее, Кафу. Кафу, ребяточки, вылетает нам сюда в состав Фердинанда. Давайте до Фердинанда закончим. Фердинанд, э смотрим его характеристики. Метр восемьдесят девять, сто двадцать один скорость. Я в первом матче, как только зашел, забил им сразу с углового головой. Что могу сказать, на данный момент, вчера целый стрим я им играл, таких жестких привозов, ничего такого я не заметил. По скорости он бегает, дай боже. То есть если руки две не левые и две не правые, а одна левая, одна правая, то нормально он у вас будет играть. По Туре, э, заканчиваем по Туре. Правый удар у него пятерочка, он очень плотный, сильный, потужный, типа как у гулита. Только Гулит с двух ног бьет, а Туре с правой. С левой Туре я забиваю тоже, просто не до конца натягиваем удар, там на желтенький где-то. Я говорю, как э, у меня правило, 65% сила удара и все будет хорошо, как и Санчес. Далее, переходим к Кафедральному собору Кафу. Кафу. Выпадает... В прошлом видосе, где я рассказывал про зимний ивент. Это тоже видос есть у меня в Ютубе. Можете зайти посмотреть все о ивенте И там, как раз, когда я монтировал видео, мне выпадает кафу. Я в Омаре а это все было запечатлено. Есть свидетели, сифон видел все это лично. Что могу сказать здесь по кафу. Кафу. Очень быстрая карточка. Я был удивлен. 146 тут стоит, но он бежит как будто бы на 160, на 170. Он реально очень быстрый. И это очень хорошо, потому что бывает большой рейтинг, 105, а он не бежит, не пердит, ничего не делает. В данном случае очень потужненькая карта. Рост 1,76 м. Ну, достаточно хороший по росту. Я немного много подкатов им не делал. Отыграл им уже достаточно, где-то недельку или сколько я им играю. То в принципе, в принципе, по кафу, даже в С-атаке я залетал с правого фланга, забил дальний угол то есть он подключается держит темп бежит все хорошо то есть вот эти все карточки которые я стараюсь брать в состав они надолго и так чтобы не на сегодня взял а завтра поменял хотя такие карты тоже у меня бывают вот у меня был э, бутрогению я брал 104 на золоте к сожалению я его взял и потом я его продал плюс-минус там 40 миллионов где-то потерял но карточка для меня не зашла Бутро не могу рекомендовать. Сейчас покажу вам его на рынке. Вот это данная карта, которую я за миллиард сто я ее продал, там 999 забрал. В общем, есть люди, которые в равную игру им потужненько бегают. Что я могу сказать? В равной игре еще можно им поиграть, еще можно, так скажем, привыкнуть. Но в атаки я когда им зашел, но это очень тяжело. Все финты близко защитники, когда сближаются, из-за того, что он очень маленький, у него рост метр шестьдесят восемь, и у него мяч постоянно заперехватывают. Это какая-то бич, бич проблема, просто максимально. Поэтому я его, если сравнивать с быстрыми карточками Юсебио, Даглиш, тот же Кройф, Роналда, Санчес, как у меня, ну он отстает, отстает. Кому-то может быть нравится, кто-то умеет им убегать. Напишите в комментариях, кто играет бутрой. Напишите, что вы балдеете от этой карточки и в ВС, а так и в равной игре. Но судя по тому, по той информации, которую я имею в виду, и на стримах у нас в ТикТоке, многие люди, у кого он был, тоже хотят его продать, потому что ну, не заходит до конца эта карта. С Кафу мы закончили. Кафу потужная карточка. И переходим я там последнее обновление на 109, который зашел. Я его купил на рыночке на золоте сразу, чтобы не тратить маскирана рекомендую вам, если вы берете не последний уровень, в данный момент это 105, 104, а берете 103, 102, 101, берите на максимуме рангом, чтобы не тратить на них маскирана. Это лайфхак, это потужная тема. Когда вы берете на 101, тратите маскирана, потом вам выпадает 105 или вы забираете 104, у вас нету масиков, их негде взять. Кстати, о маскирана. Вы можете обязательно тоже зайти и посмотреть, где еще 10 масиков. Я их забрал бесплатно, но нужно ваше время потратить, свое личное. Заходите в YouTube, есть Видос где 10 масиков забрать. А также гребите, пожалуйста, с этого события, тоже гляньте видео. Там каждые два дня можно маскирана забирать. Переходим к стаму. Стам 115 скорость, 35 нога это ни о чем не говорит. Это защитник. Тут надо, чтобы он нормально бежал, выбивал, грыз. Что он в принципе очень круто и делает. Когда я играю против него в равной игре и VS-атаке, тоже чувствуется, что эта карточка мешает. Реально мешает. 191 рост супер. Качаем ему навыки, которые вы видите вот тут на экранчике. И все будет у вас чики-пуки. Взял я его на золоте, повторюсь, и прокачал на 30-ю тренировочку. Видим скорость 115, оборона 164, дриблин 118. Еще можно побежать в нападение, два гола забить головой. По составу мы пришли к вратарю. Мартинес у меня временно стоит. Посмотрим 3-4 неделя, какие будут карты. У нас есть Нойер. Попадал на Шмехеля 105 с предыдущего события. Очень крепко стоит. Отличается от Шмехеля предыдущего. Поэтому много есть вопросов к вратарю. Какого брать вратаря? Следующего 103, 104, 105. Я пока думаю, когда буду делать 110 состав, я уже потом определюсь. На, по составу, по всем обновлениям, это вся информация. Сейчас мы переходим к вашим вопросам, которые вы задавали. И я на них поотвечаю. Поехали. Погнали. Первый вопрос, который мне залетает э, от Святослава. Ты знаешь, какие нападники выйдут? Нападники. Братулинчик, в ТикТоке приходишь на стримы. Подписывайся в Телеграм. Вся информация по таким вопросам, какие игроки выйдут какой будет ивент, какие будут новинки, мы обсуждаем онлайн, мы обсуждаем в нашем Телеграме. В Телеграме подписывайтесь в чат и будете знать всегда ответы на эти вопросы. Они очень популярны, их очень много, поэтому это такой ответ для всех универсальный. Залетайте, подписывайтесь и не пропустите все главные новинки. Вопрос номер два. Як от Антона, как продавать непродаваемых игроков? Братулинчик, смотри внимательно на экран. Допустим, ты имеешь Рибери на золоте 104 непродаваемый не на золоте на красном заходим на рынок покупаем такого же ребри на красном ранге продаваемого вкачиваем своего непродаваемого в продаваемого которого мы купили и продаем на золоте разницу забираем себе теперь смотри как это на практике на практике футболист стоит 994 но ну, за 1 миллиард ты его покупаешь и за 1 и 2 ты его продаешь 1 и 2 ты продал когда у тебя забирает 10 процентов комиссия чистыми ты получишь 1 миллиард и 80 миллионов то бишь если ты покупаешь Рибери на красном за миллиард продаешь его за 1 и 2 минус комиссия чистыми ты получаешь 80 миллионов это касается всех футболистов перед тем как продавать обязательно считать. Есть такие футболисты, которых невыгодно. У них нет такой разницы между красным и золотом, чтобы его продать. То есть вы выйдете в ноль, а то еще и в минус. Поэтому внимательно перед тем, как это делать, просматривайте цены игроков. Питание номер три. Э, какой у тебя ОВР? Люблю юмор, братик. Я тебя обнял. Я тебя люблю. Видосы для тебя. Целую. Четвертый вопрос э, от Саши Секрета. Бро, привет! Есть у тебя видео, как играть равную? Братуленчик, это видео в дальнейшем будет. Вы свои вопросы оставляйте под видео. Если вы что-то не понимаете, либо хотели бы какое-то видео, чем больше вопросов собирается по тем или иным темам, я потом э, собираю чем больше заявок и монтирую такое видео на эту тему. Спасибо. Пятый вопрос от BBS: а сколько у тебя всего аккаунтов? Бро, играю на одном аккаунте, есть еще второй аккаунт, но я на нем не играю. Он чисто у меня там под лигу. А это основной аккаунт, і я чисто на ньому валюсь. Росомаха братулен, с шестой віпрос, якого порадиш нападає нападаючого і по бюджет 2 лярда на кожного бро. Залітай в телеграм, в тікток на стріми. Обсуждаємо все это на кожних стримах. Можна зайти на оценку своего аккаунта, можна в равную игру зіграти, в атаку можна буст команди, смотрим э, на твіче фильмы. всю информацию максимально там. Очень тяжело в тот момент, когда ты это задаешь или кто-то задает такие вопросы, на него четко ответить, потому что время всегда идет, цены всегда прыгают. Это нужно сейчас и сразу, и это лучше делать онлайн на стриме в ТикТоке. И завершает наши вопросы на сегодня. Это Андрюха Цукерман, братулен. Пабло, если у меня бюджет 500 миллионов, лучше не тратиться на игроков? Вопрос, Андрюха, и я тебя люблю и отвечаю тебе. То же самое, как и предыдущим, на стриме задавай эти вопросы. Потому что в данный момент ты говоришь 500 на игроков. 500 на игроков, если 500 миллионов взять, купить игроков 98-х на зимние жетоны, плюс пооткрывать паки, плюс тебе где-то пофартит, то потратя 500 миллионов, ты можешь, например, забрать 2 105-х игрока хороших в свой состав прокачать их масиками и двигаться дальше. Подводя итог, хочу сказать и порекомендовать. Ребята, собирайте игроков в свою команду, чтобы можно было играть и в равную игру, и в с атаку Если вы будете собирать высокие ОВР команды, но низкое качество игроков, вы потом будете часто менять, тратить на комиссии и так дальше. Старайтесь лучше придержать монеты, лучше подождать и потом взять одну хорошую карточку, которую вы можете играть во всех режимах. Второй лайфхак, конечно же, просматривайте видосы, которые я для вас готовлю. Там много полезной информации, и с помощью их вы всегда сможете добиться результата. Ну и не забывайте про стримы в ТикТоке. А я хочу поблагодарить вас большое, кто досмотрел видос до конца, за ваш лайк и подписку. Оставляйте ваши комменты. Всегда ваш Пабло. Колдуй, баба, колдуй, дед. Мангуст, неси обед. Давай неси, пора есть, скоро Новый год.